Марсюшка, ну ты довольна? Иди сюда. Скорей, скорей, скорей. Иди на травку. Иди на травку. Хорошо. Молодец. Марсюшка гуляет. Марсюшка гуляет по травке. Здесь площадь такая небольшая. Тут, конечно, ветер. Нам надо по аллейке какой-нибудь пойти, где нет ветра. Марсюш, пойдем. Пойдем, пойдем, пойдем. Ты замерзла уже у меня? Выходи оттуда. Марси. Я понимаю, что там очень классно, но пойдем дальше. Марси. Марси. Иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, собачка. Пойдем, малыш, дальше. Пойдем спрячемся от ветра. Пойдем. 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 Так нравится тут. Прям туда-сюда прыг, скок. Марсюша не может отойти отсюда. Так понравилось ей. Нет, это несъедобно, да? Вытащила у нее из пасти вот эту семечку, самолетик, вот этот вертолетик. Пыталась съесть. Да что ж там такое? Пойдем дальше. Не хочет уходить. Не хочет уходить. Классно тут, да? Еще по погоду нам нормальную. Да ты ж малышек мой. Все, пойдем, пойдем от ветра прятаться, пойдем.